Мама? Я знаю, у кого твоя дочь. Она же бывшая сектантка. Считаешь, ей можно верить? Я потерял жену, я потерял дочку. Не думай, что власти найдут твою дочь. Чтобы ее вернуть, ты должен действовать сам. Где моя дочь? 2 недели назад была жива. Если они делают с ней то же, что делали со мной, ты этот ужас и представить не сможешь. Готов? Ты не говорила мне про тату? Представь, я заявляюсь в твою церковь в таком виде. Не надо было следить за нами. Тупая. Окажи даме уважение. Они привозят сюда детей, потом убивают. Кого-то вроде меня оставляют. Отправим Сайрусу сообщение. Жить надоело. Где моя дочь? Где моя дочь? Ты стоишь у меня на пути. Будь осмотрительней. Я успел испить много крови, но не уверен, что утолил жажду. Папа. Убей их всех. Я сам себе свобода! Она во мне! Посмотри, это Бог.